Привет, друзья! Вот такая обалденная задача сегодня пришла к нам из лаборатории Казакова. Кто такой Казаков, расскажем позже. А пока что дано? Дана прямоугольная трапеция АБЦД. Большее основание 4, меньшее 2 и меньшая боковая сторона 4. И с вершины А проведен перпендикуляр АК, прямой BC, и требуется найти расстояние от основания этого перпендикуляра точки К до вершины D, то есть длину отрезка КД нам предстоит найти. Ну что ж, попробуйте решить эту задачу, а наше решение будет состоять из трех частей. Вначале мы покажем такое большое алгебраическое решение, затем маленькая самореклама, самопрезентация и потом красивое решение на уровне 7 класса. Итак, первый шаг нашего решения. С нами Катя, будем считать, что она ученица старших классов. И что Катя сделает? Катя говорит: проведем высоту из вершины С, как-то очень часто делается в прямоугольной трапеции. Ну хорошо, проведем. Вот это все 4, это 4, это 2, и требуется найти КД. КД. Отметим здесь точку F и скажем, что мы получаем два подобных между собой прямоугольных треугольника, у них общий угол. Какие треугольники сейчас я подзакрашу? Вот этот BFC и вот треугольник BKA. Они подобны. Давайте это запишу. Треугольник BFC, BFC подобен треугольнику БКА. БКА, повторюсь, по двум углам, либо острому углу, как прямоугольные треугольники подобны. А FCD это прямоугольник, значит FC будет равно 4, а F равно 2, BF равно 2. И тогда оказывается, если рассмотреть треугольник BFC, его катеты BF и FC относятся как 2 к 4, то есть 1 к 2. Это у треугольника BKA. Катеты относятся меньше к большему, как 1 к 2. Тогда я обозначу меньший катет Т, ну а больше катет АК обозначу 2Т. Тогда из вот этого треугольника, из треугольника БКА, по теореме Пифагора мы получим, что Т в квадрате плюс 2Т в квадрате равно 4 в квадрате, 5Т в квадрате равно 16, откуда Т равно 4 делить на корень из 5, а 2Т это 8 делить на корень из 5. Итак, Т равно 4 делить на корень из 5, а 2Т это 8 делить на корень из 5. Теперь я хочу к треугольнику АКД применить теорему косинусов. Вот к этому треугольнику я применяю теорему косинусов. Ну, что у него известно? У него известны две стороны. Две стороны, вот эта сторона известна и вот эта. Ну и хотелось бы найти угол между ними, точнее косинус угла между ними. Я обозначу вот этот уголок прямоугольного альфа, а это бета. И скажу, что из треугольника БКА синус угла альфа – это отношение противолежащего катета БК к гипотенузе АБ. То есть 4 делить на корень из 5 относится к 4, это единица на корень из 5. Теперь внимание, я замечу, что альфа и бета в сумме дают 90 градусов, поэтому косинус угла бета – это косинус 90 градусов минус альфа, а по формуле приведения это равно просто синусу альфа. А синус альфа нами найден. Единица на корень из 5. Ну все, мы все нашли, что нужно. И теперь мы применим теорему косинусов. Значит, к треугольнику АКД. АКД я применяю теорему косинусов. Квадрат любой стороны треугольника, вот это х в квадрате равно сумме квадратов двух других его сторон, значит 4 в квадрате плюс 8, деленное на корень из 5 в квадрате, минус удвоенное произведение этих сторон на косинус угла между ними. Вот восьмерка не очень, вот так. А косинус угла между ними мы уже нашли, единица на корень из 5. И что получается? 16. А давайте с новой строчки. Равно 16 плюс 64 пятых и минус
Корень из 5 на корень из 5 – 5, сверху 8,8 – 64 пятых. Это сокращается, равно 16. И теперь гордо, крупно и жирно я запишу. Х, ведь мы нашли х квадрат, равен 4. Итак, х равно 4, и задачка решена алгебраическим способом на уровне 10-11 класса. Но если ученик не так уж силен в геометрии, он может алгеброй решить эту задачу. Теперь маленькая самопрезентация, поскольку у нас ни на YouTube, ни на Яндекс.Дзен нет никакой монетизации, поэтому я вынужден демонстрировать какие-то свои достижения. Во-первых, я автор учебников для 7, 8, 9 классов, пишу 10 класс. Эти учебники в свободном доступе, их можно скачать. Если вы продвинутый ученик или учитель, или родители ученика, я думаю, вам это будет полезно и интересно. Кроме того, давным-давно я выпустил серию пособий «Наглядная геометрия» для 7-11 классов. Они вот такого большого А4 формата. И чем они хороши? Первое, они содержат опорные конспекты по главным темам школьного курса. Второе, они содержат ключевые задачи с решениями, элементы небольшие теории, запоминающиеся, и 4 по 500 в среднем задач на готовых чертежах. Причем задачи устроены таким образом: на одном листе 10 задач, и вот задачи идут по возрастанию степени сложности. Очень простая задача устная, чуть сложнее, потом средней сложности, ну, такой хорошей сложности и довольно сложная задача со звездочкой. В Российской Федерации там в основном Балаян. Замечательное пособие, никто не спорит. Мои чуть лучше, скажу скромно. Почему? Потому что я устроил эту так, как будто это самая обучающая задача. И ученик сам, решая задачу за задачей, может научиться геометрии, что замечательно. И в этом году я выпустил, благодаря вам, с вашей помощью, вы были свидетелями, вот 3 пособия, задачи на готовых чертежах. Они меньшего формата, они вот 5 формата, но очень удобно. Это тематические тесты по 10 задач с выбором ответа и с полным решением по главным параграфам школьного курса каждого класса. Все, прошу извинить за эту самопрезентацию. Вот, кроме учебников, остальные пособия можно найти на Валберис, а мы устное решение рассматриваем. С нами Андрей, будем считать, что ученик 7 класса, и задача точно будет на уровне 7 класса. Ну, пишу 7, 8, чтобы со мной не спорили. Хорошо? Посмотрите, что мы сделаем. Мы продолжим. БЦ, говорит Андрей, до пересечения с продолжением АД. Вот так, в некоторой точке П. Есть. Что мы получили? Мы получили это 4, 4 это 2, и вот можно сказать, что CD – это средняя линия, есть так называемый признак средней линии. Но можно воспользоваться и подобием треугольников прямоугольных. Вот этот треугольничек подобен большому. Давайте я запишу, что треугольник CDP будет подобен треугольнику BAP. BAP. Ну, почему? У них есть вот острый общий угол P. И тогда CD относится к AB, как DP относится к AP. Ну, введя тут Y какой-нибудь, мы быстренько получим, что DP равно 4. И, внимание, посмотрите, какая красота. Мы рассмотрим треугольник АКП. АКП. Что это за треугольник? Он прямоугольный, верно? А чем является КД в этом треугольнике, КД является медианой. Медиана. А медиана прямоугольного треугольника, проведенная гипотенузе, равна половине гипотенузы. КД равно половина АП. И отсюда КД равно 4. Итак, задача решена вторым способом. Ответ 4. Присылайте свои замечательные решения. Буду очень рад. Спасибо, что досмотрели до конца, что поставили лайк. Ну и, конечно, если вы подписаны на канал, тогда большое вам уважение. До новых встреч. С вами был Валерий Казаков. Пока.